Александр Евгеньевич, здравствуйте. Добрый день. Мы понимаем, что сейчас в это сложное время медицина является одним из тех моментов, которые фактически стоит на защите нашей Родины, как и вооруженной силы Украины. Хотелось бы узнать, как с начала военных действий изменилась работа бургетных служб города, ну и области. БСМП всегда было мирным, учреждением, где оказывалась хирургическая помощь населению. Мы никогда не претендовали на то, чтобы быть военным госпиталем или каким-то аналогичным учреждением. Но у нас было достаточно опыта для того, чтобы изменить вектор направления своей работы и превратиться, собственно говоря, в настоящий военный госпиталь первой линии. Первые дни февраля когда началась война, с 26 по 27 до 28 числа это были действительно горячие дни, которые испытали на прочность нашу больницу, нашу материально-техническую базу и наш персонал. Я далек от мысли, что в то время материально-техническая база была достаточная для больницы. Но что касается кадрового потенциала? я бы сказал так, теперь я уверен, что со своим персоналом пойду в любую разведку. Начнем с того, что никто не сбежал, никто не уехал. И первые дни, когда было массовое поступление раненых, это было до 74 человек в день. Причем первые 74 человека к нам поступили на протяжении трех часов. Это слишком короткий промежуток времени для того, чтобы вообще говорить о том, что кто-то мог бы с этим справиться. Мы справились. Для нас это был аналог Перл-Харбора, если вы помните, да, в истории. Когда мы получали пациентов, наших раненых бойцов с ходу, с машин, с кразов, с хаммеров, со всего, что движется. Это было испытание для сестер, санитарок, у которых мужья тоже на фронте, и которые пытались оказать помощь неизвестным мужчинам в украинской военной форме, настолько, насколько они могли оказать помощь своим родным. Это был ночной ужас, когда санитарки не отпускали транспорт с телами наших ребят, которые погибли еще на поле боя и были привезены побратимыми в больницу только для того, чтобы достойно их похоронить. И они не отпускали, пока врачей не заставляли подниматься на борт кразов и э, фиксировать биологическую смерть. Они не верили в то, что э, такие молодые ребята э, могут быть мертвы. Потом э, наступил период осознания того, что мы можем это сделать. Мы стали уверены. Э, помощь, которая нам идет с Европы. Помощь, которая идет с Америки, с Австралии, э, укрепила нашу материально-техническую базу. Мы почувствовали, что мы не одиноки, что у нас есть поддержка. Мы почувствовали, что мы можем действительно сражаться на своем фронте э, и приносить свой вклад в победу Украины. А поэтому э, следующие э, атаки на госпиталь э, большого количества пострадавших для нас уже не имели такого. Ну, шокового воздействия как э, первые дни войны. И дальше мы выполняли просто свою работу. Дальше было разрушение э, администрации, э, госадминистрации, было около 40 больных пациентов. Было э, разрушение казарм э, одной из бригад э, военных, э, когда у нас было 54 пациента за э, короткий промежуток времени. Потом были ежедневные поступления пострадавших гражданских лиц вследствие ракетных, кассетных бомбардировок. И мы как-то незаметно для себя втянулись в функцию военного госпиталя. Мы организовали соответствующим образом работу. Мы присоединились к инициативе города осуществлять эшелонированную эвакуацию из города когда больница постоянно находится в постоянной готовности в ожидании новых пациентов. У нас сформировалось, сформировалось этапирование лечения больного, то есть мы его получаем, оказываем реанимационные мероприятия, стабилизируем состояние, оперируем его, оказываем хирургическую помощь. Далее мы осуществляем так называемый damage control, это стабилизация окончательного состояния больного, до его возможности транспортироваться в более безопасное место. И э, третий-четвертый день мы этапировали наших пациентов в госпитале, которые находятся не под ударом, вне обстрелов, для того, чтобы мы могли закончить лечение начать реабилитацию. Я думаю, что со своей задачей мы справились, учитывая, что более чем 700 пациентам, пострадавшим, мы оказали соответствующую помощь. Надо сказать, что изменилось и наше мировоззрение, мировоззрение относительно подхода к лечению боевой травмы. Мы учились на ходу, учились у наших коллег за рубежа, учились у наших коллег с тех районов, Украины, где э, они столкнулись напрямую с э, проблемами оказания помощи при массовых поступлениях, переняли их опыт, внедрили к себе, взяли самое лучшее, убрали то, что нам мешало в работе, и на сегодняшний день мы есть такие, как есть. готовые к работе, готовые к борьбе за жизни наших ребят. Ну, а можно узнать, а насколько изменилась динамика болезни? Я так понимаю, что одни вот стрелы, там, связанные с какими то инфекционными заболеваниями моменты? Может быть, стресс, появились больше? Э, ну, дело в том, что госпиталь наш все-таки не является э, судотерапевтическим госпиталем. Что касается э, неврологических расстройств, психиатрических расстройств, расстройств терапевтического плана, этим занимаются другие госпитали. У нас стоит четкая задача оказания помощи хирургическому контингенту больных. Но пациенты, особенно гражданские лица, которые поступают нас к нам после бомбежек, конечно, нуждаются в помощи психолога. Он закреплен за больницей, он работает, проводит беседы и помогает переступить им черту того стресса, который может заглотить человека надолго, а и подчас и на всю жизнь. Поэтому динамика заболеваний, к сожалению, заболевания обычно тоже никуда не делись. И если мы сегодня говорим о том, что у нас э, постоянно идет эвакуация раненых э, ПЦ, бойно, бойцов, то э, если бы мы занимались только этим, то на сегодняшний день у нас было бы в больнице там, человек 10-15. На самом деле на сегодняшний день в больнице состоит 137 человек. То есть э, хирургические заболевания никуда не делятся, и мы вынуждены оказывать военное время продолжать оказывать ту помощь, для которой мы были заточены в мирное время. Хирургическую помощь при болезнях э, желудка, двенадцатиперстной кишки, всевозможные э, травмы бытового характера, а не боевого. Э, все, что было и чем мы занимались в мирное время, мы продолжаем это делать. Единственное, что да, мы пока временно отказались от плановой работы. И там в тех случаях, когда оперативное лечение может не навредить, затягивание этого оперативного лечения не может повредить здоровью кардинально больного, мы откладываем это на тот период, когда это будет сделать безопасно. Почему? Потому что мы видим опыт других больниц в нашей области, где они пострадали от бомбежек, целенаправленных бомбежек. Я думаю, что каждая больница может теперь сказать, что у нас для Национальной службы здоровья, когда был один пакет готовности к надзвичайным ситуациям, и он подразумевал собой только ковид, сейчас это смотрится смешно. Вы учитывая то, что последние 8 лет мы знали, что такая ситуация может возникнуть. Ковид остается в любом случае, мы была, были единственной больницей, где ковида не было. Больше того, мы не должны были допустить ковида к хирургическим больным, потому что они потенциально становятся мишенью номер один для этого заболевания. Они сослаблены иммунитетно после оперативных вмешательств, сослаблены основной патологией. Поэтому в этом плане для нас ничего не изменилось, мы остаемся настороженными в плане диагностики, обследуем пациентов, если мы подозреваем ковидную инфекцию, мы отправляем в необходимое лечебное учреждение, где они проходят дальнейшее лечение. А скажите, пожалуйста, на сегодняшний момент какая вот острая необходимость медикаментов, может быть, материально-технического обеспечения? Конкретно... Вы знаете, мы сейчас еще... столкнулись с такой ситуацией, что когда нас спрашивают, что вам нужно, мы начинаем задумываться, мы удерживаем паузу. Если раньше из нас лилось, лился рекой ну, предложение о том, что, чем вы можете нам помочь, то сегодня мы уже начинаем задумываться. Начинаем выбирать из того, что есть, то, что нам действительно остро нужно и в чем мы нуждаемся. Ну, я рад этой ситуации. Единственное, что нельзя, чтобы для такой ситуации был такой повод. Война это не... Ну, скажем так, когда война заставляет задумываться о том, что должно быть в больницах и как она должна работать, это не самый правильный вариант. В мире пожарники тоже дежурят, хотя пожарни у них не каждый день. Но они готовы каждый день к выезду. А также и больницы должны быть готовы любой день. На сегодняшний день медикаментами больницы города, не только скажу про свою больницу, практически обеспечены для оказания ургентной помощи. По оборудованию, ну, я молюсь, чтобы у нас это оборудование осталось для мирного времени, чтобы мы его продолжали использовать, потому что стоит оно колоссальных денег, затрачены колоссальные людские ресурсы на его доставку затрачено количество, в том числе сил, работников средств массовой информации, для того, чтобы донести до наших европейских партнеров необходимость этого оборудования. И в конце концов, логистика, которая была затруднена по Украине, она тоже, ну, скажем так, можно приравнять подвигу работы водителей, которые нам от оборудования привезли. Сейчас это все есть. Ну, а вот и гуманитарная помощь к вам идет, именно имеет душевный материал медикаментозные, это антибиотики. Идет все, что можно себе только представить. От оборудования до таблеток, больше того, даже полотенца, салфетки, одежда медиков, одежда для пациентов. Сейчас идет все. Единственное, что мы тоже понимаем, что мы не единственные. Больницы города оказывают точно такую же, как помощь. Третья городская больница, как мы. Пятая городская больница, областная больница. То есть разбросаны некоторые отделения, которые являются, ну, скажем так, Индивидуальными, да, то есть существующими в единственном экземпляре в городе. Это сосудистая хирургия в третьей больнице, микрохирургия в четвертой больнице, лор-отделение в областной больнице с челюстно-лицевой хирургией. У нас нейрохирургия, которая одна в городе. К сожалению, нельзя локализовать это все в одной больнице, но тем не менее они тоже работают. И я должен сказать, что на сегодняшний день мы не тянем одеяло только на себя. Мы стараемся так, чтобы все больницы города были обеспечены, ну, хотя бы минимально для полного оказания медицинской помощи. На европейском уровне. И, а вот такой вопрос: как вы пережили нехватку воды? Да, вот этот Дело в том, что по инициативе мэра у нас в больнице, когда еще не было проблемы с водой, в первой больнице, предугадывая действия наших противников, мэрия решила пойти на эксперименты. Мы были в первой больнице, где пробурили дополнительную скважину. И сделали нам пункт забора воды. То есть мы не были ни одного дня без воды. Угу. Да, другое дело, что были моменты, когда мы не могли поднять воду на достаточную высоту для отделений, но тем не менее вода у нас была в больнице всегда, все время. Вот. И практически в достаточном количестве, учитывая то, что мы даже выдавали ее на улицу гражданам, которые живут рядом в нашем районе. Поэтому в этом плане, благодаря своевременности позиции и реакции городской власти, мы оказались в передовиках. Хорошо. А скажите, пожалуйста, насколько увеличилось или уменьшилось количество выезда скорых помощи, ну, допустим, привоза сюда больных? Уменьшилось, уменьшилось в разы количество напрасных вызовов. Если раньше люди вызывали особенно пожилого возраста вызывали скорую помощь для того, чтобы поговорить и отвести душу, то на сегодняшний день таких вызовов практически нет. все понимают сложность ситуации и берегут и время медиков и жизнь других пациентов, которые могут быть в более тяжелом состоянии. Естественно, сказалось на количество вывозов и то, что осталось в городе процентов 30 населения. Это тоже, скажем, объясняет, почему у нас на сегодняшний день на 340 койках 130 человек. Но организаторов, скажем, здравоохранения, меня это радует. Почему? Потому что, ну, во-первых, люди находятся в безопасности, а во-вторых, нагрузка на больницу и расход ресурсов в разы меньше, и они экономятся для оказания помощи лицам, которые пострадали вследствие боевых действий, вследствие войны России против Украины. Хорошо, последний такой ну, вопрос. Вот, как бы, э, ваше пожелания, пожалуйста, людям вот сейчас мы немножко уже успокоились, да, как бы, но все равно напряжение есть. Что бы вы посоветовали нашим зрителям слушать Я посоветовал. Вы знаете, мне кажется, в последнее время в Николаеве то, что вот эта Орда была остановлена на подступах к Николаеву, и Николаев стал своеобразной крепостью, которая держит юг Украины, она, эта мысль несколько ослабила, расслабила наших людей. Я хочу напомнить людям прежде всего о том, что война продолжается. Продолжается, и каждый день гибнут люди. Каждый день гибнут наши защитники, каждый день гибнут э, мирные люди. И мы должны с вами сделать все от нас зависящее, чтобы этих жертв было как можно меньше. И э, в данный э, момент времени я э, категорически за э, продолжение комендантского часа, потому что э, все э, раненые пациенты практически в большинстве своем особенно в последнее время, поступали именно в комендантский час. И потому что были не дома, не в защите стен, а на улице. Вот. Прогулки на улице в вечернее время, э, это до мирного времени. Сейчас пока война, давайте будем беречь себя, беречь резервы больницы, действительно для тех случаев, когда э, это необходимо, когда наши защитники не могут себе позволить пойти домой на ночь, а остаются в окопах получают различного рода травмы, их привозят сюда. И для того, чтобы этих ресурсов наших хватило для оказания помощи, надо беречь себя тоже. Это наш вклад в общую победу. Ну и само собой, хочу просто пожелать и, наверное, придать уверенности людям, что настолько, насколько имеют успех наши военные, настолько же имеют успехи наши медики. Я хочу, чтобы люди были уверены в том, что, выходя из дома, если, не дай бог, что-то случится, то они попадут в надежные руки больниц, которые на сегодняшний день экипированы по последнему слову европейского стандарта. Поэтому будьте уверены в том, что мы продолжаем работать, мы продолжаем работать в том составе, который мы оказывали помощь в самые тяжелые дни. Мы готовы к следующим тяжелым дням и морально, и эмоционально, материально-технически и кадровым потенциалом. И ожидаем от того, что каждый сейчас, сегодня, вставая утром, задумается, чем он сможет помочь общей победе. И, ложась вечером, поставить себе метку сделано. Вот тогда мы можем говорить о победе над нашим врагом. Если мы будем э, диванными наблюдателями, ничего хорошего не будет. Каждый день прожитый нами, должен приблизить победу настолько, насколько мы с вами можем. Пожелаем вам успеха, удачи. Слава Украине! Героям слава!